Домашнее чтение у камина. Текст читает Анечка Невеличко. Юрий Никитин. Трое из леса. Часть 1, глава 1. Барамир отодвинул полог из медвежьей шкуры, и в дупло ворвался свежий утренний воздух. Тяжелые ночные запахи перепрелого дерева качнулись, и как донные рыбы опустились, унося смутные видения и страхи. Он высунул голову и, ослепленный ярким светом, задохнувшись обжигающим воздухом, недоверчиво всматривался в мир. На земле свежие оттиски волчьих лап, но это кто-то из своих, а вот на дереве напротив следы когтей крупной совы. Недобрый знак. Кряхтя он полез наружу. Воздух был свежий и влажный, утоптанная земля блестела росой. Деревья-великаны окружили исполинскую поляну плотной стеной. Ветви над ней переплелись, в темной зелени постоянно шебаршится, шевелится, вниз то и дело падают чешуйки коры, листья, сыплются шерстинки и перья, нередко окровавленные. За ночь землю кое-где вспучило, а у могучего дуба, где в дупле живет семья Годовита, даже пробился зеленый росток. Если не уничтожить к вечеру, завтра война с лесом будет куда труднее. «Дожили», — подумал Барамир с облегчением. Самой большой заботой его племени было дожить до весны, до тепла, до солнца, которое видели нечасто, но знали, что с весны оно начинает прогревать деревья и землю. Из ямы, закрытой сверху стволами деревьев и пластами дерна, выползали голые дети громобоя, старшего охотника. За ними тянулся запах нечистот и вони. Все в толстой корке грязи, с бледными лицами, красными глазами и распухшими кровоточащими деснами. Старшие были в лохмотьях перепрелых шкур, но с такой же засохшей кровью на губах, слабые, блеклые. Едва вылезли, расселись, как воронята на длинной валежине. Ослабелые ноги держат худо. Кто покрепче, ковылял до реки. Лед давно сошел. Вода бежала, прыгая по камням, чистая, как рыба. И дети, помогая друг дружке, переходили по камням на ту сторону реки. Там просто лес, предтечи неведомого чернолесья, куда не ступала нога человека. И в этом лесу дети, не отходя от берега, не теряя из виду приметные деревья, рылись в ворохе прошлогодних листьев. Находили плоские стебельки лука, молодые листочки папоротника, крапивы, рвали и тут же старательно жевали, чувствуя, как живительные капли вливаются в ослабевшие тельца, поддерживают уже было затухшие искорки жизни. Как козы объедали молодые веточки тальника и орешника, обогряя их кровью из десен. Самые живые из них первыми находили в кустах гнезда с яйцами. Такие же гнезда виднелись и на деревьях, но после мучительной зимы, когда большая часть детей погибала, никто из уцелевших не смог бы забраться даже на похляпое дерево. А так торопливо выпивали яйца, и первая краска приливала к щекам, а в груди, наконец, начинало стучать сердечко. Совсем было замершее за долгую зиму. Домой возвращались, как и положено, не с пустыми руками. Каждый нес стебли едомой травы. Корни принесут потом, когда окрепнут. Старшие тащили даже сухие ветви, ибо живое дерево убивать не разрешают боги. Барамир побрел, опираясь на резной посох, от дерева к дереву. Бил посохом по стволам, те отзывались гулким звуком, а то и сонными голосами. Грязные седые волосы волхва были перехвачены на лбу полоской кожи. Борода опускалась до пояса, а толстая медвежья шкура свисала с плеч до земли. На поясе висел широкий кремниевый нож. Но главным оружием Барамира был резной посох. Там сосредоточилась вся его мощь волхва. С его помощью он отгонял злых духов. И сейчас непостарчески острые глаза осуждающие осматривали дупла, землянки. Беспечные люди, беспечные. Супротив зверя любой выстоит, а незримому ворогу препон никто не ставит. Надо наложить заклятие. Враг не дремлет, пролезает в любую щель.
Из дупла семьи Годовита донесся детский крик. Барамир остановился. Строгость надобна, но зря детей сечь нельзя. Сегодня дети, завтра им кормить родителей, беречь покой. Должны знать, что мир строг, но справедлив. «Ой, тятенька!» — слышался голосок. «Ой, не буду! Медведь! Косолапый медведь!» Барамир тут же зашагал дальше. Несмышленыш забыл новый закон, который на медне установили волхвы. «Не зови Бера, а то придет». И когда отец вернулся с охоты, наверняка выбежал с воплем: «Тятенька, а Бера встретил?» Как и все мужики в деревне, Годовит Бера не боялся, если один на один, в руке рогатина, а за поясом секира. Но Бер часто ходит ночью, пробирается к спящим через дупло, а кто живет в землянках, у тех разгребает бревна на крыше. Бер легко душит лося и несет в передних лапах. Среди зимы разгребает твердую, как камень, промерзшую землю, чтобы вытащить из норы мышонка. Поэтому волхвы повелели называть Бера медведем, косолапым, топтыгиным. Пускай спит в своем логове Бера, берлоге, не догадывается, что говорят о нем. «Скорее бы шли годы», — подумал Барамир тревожно. «Старики унесут опасное знание в Вирий или к ящеру. Родство с Берами забудется, а внуки даже знать не будут, что совсем недавно вышли из звериного мира. Надо лелеять солнечную каплю в сердцах, которую заронил бессмертный род». «Мир дому», — сказал он густым, сильным голосом, медленно и опасливо спускаясь по земляным ступенькам склизким от сырости в просторную землянку старого Тараса. «Пусть Чур оградит тебя от ящера». «Слава Чуру и светлым богам», — прозвучал простуженный голос. В землянке влажно и жарко, посередке утоптанного земляного пола плоские камни, вбитые в землю, на них еще светятся багровым огнем крупные угли. Зловещие блики прыгают по неровным стенам, из которых свисают засохшие корни. Иные выпучиваются мощно и нагло, в них чувствуется шевеление. То ли холодные соки прут из тайных глубин в толстые стволы, а оттуда к ветвям и листьям, то ли крупные черви и жуки в тепле и безопасности жрут мощно, спешат взматереть и наплодить потомство. Древний дед Тарас сидел перед очагом, зябко вжимаясь спиной в теплую стену. На ногах короткая шкура Бера. Одной рукой Тарас пытался натянуть ее до подбородка, а другой нерешительно трогал последней щепочкой угли. Самый старый в деревне, он не умер потому лишь, что не решил, кем станет, домовым или лишаком. Добро бы в доме, за детьми нужен глаз да глаз, но всю нелегкую жизнь мечтал попасть к берегиням. Видел одну краем глаза в молодости, сердце зашлось. Но семья, дети, хозяйство, некогда в небо взглянуть. Теперь вот-вот высвободится из дряхлого тела, но и душа, видать, постарела. И к берегиням охота, и не меньше в охотку кус жареной печеночки, что бросает в угол домовому. «Барамир», — спросил он осторожно, — «а что жрут лишаки? Ежели лягух или пиявок?» Барамир грозно сверкнул очами, с грохотом ударил посохом о камни очага. «О чем мыслишь? Ты жив, помогай светлым богам в борьбе с темными. Вон у тебя дубина резьбой недоукрашена, охрой не расписана. Как без красоты воевать с врагом?» «Лепота, труд. Я помогаю», — перебил Тарас хриплым простуженным голосом. «Только уже не боец. Медведя голыми руками ломал, как медовые соты. А теперь...» «Не боец?» — удивился Барамир. «Все мы бойцы, поединщики. Если горшок не украсить волнистыми линиями, то оскудеешь едой. Если одежду не обнарядить, враг проберется к сердцу. А у тебя вон ложки не расписаны, петли на куртке оборваны. Хоть это можешь сделать?» Тарас кивал, кутался в шкуру, оголив желтые худые ноги. Стохшийся, скрючившийся под старой шкурой с вытертым мехом, он уже теперь казался домовым. Волк прав. Мара с ее дочками, а их у проклятущей 12, сгубила больше, чем лесные звери. Надо давать отпор, надо. Но у молодых сил больше, а ему бы успеть решить, домовиком или лешим. Ведь кроме берегинь и леших в лесу бродит нежить, души чужих мертвяков.
Этих зайд, забредших в лес невесть откуда, убивали и закапывали. Теперь бродят по ночам, кидаются из темноты, пьют теплую кровушку. Тарас в молодости барсов давил, беру хребет ломал. Но нежить, сказывают, смахивает на больших жаб, а лягух Тарас боялся и маленьких. У бера шерсть теплая, а у жаб холодная склизкая кожа. Даже от махонькой жабы бывают большие бородавки. А чего ждать от нежити? Он коротко вздохнул, переведя глаза на волхва. Тот гремел на всю землянку, грозно потрясая жилистыми руками. Все деревянное покрыть резьбой. Так и скажи своим. Глину расписать цветами. Куда невестки глядят? В дупле ли, землянки, должно быть чисто. Но следи, чтобы мусор не выносили, а жгли в очагах. Он сердито умолк. Старик кивает, но глаза далеко. Лицо, как печеное золе яблоко, щурится в улыбке. Домовиком, дескать, нужнее. Возле берегинь для себя, а домовиком, мол, послужит семье и после смерти, как подобает человеку. Жить, правда, придется похуже, но душа за детей будет покойна. Жараок с Аршой до седин дожил, а вспыхивает, как береста. Семенка Середульный еще крепче, первый кулачный боец, далеко ли до беды. Младшенький, Вырвидуб, был во всем хорош, но погиб на охоте, оставив 2 детей. Внуки вовсе не складные, особенно старший, Таргитай. 19 весен минуло, а ему бы все играть на дуде, да за девками бегать. Придется домовиком, будет следить, дабы блюли обычаи пращуров, ухаживали за могилками, поминали в Навий день, помогали родне, соседям, сиротам. «Сыновья на охоте?» — рявкнул Барамир, грубо вторгаясь в думы. «Пошли к неустроихе. Ее дупло разваливается. Мужики собрались, помогают перебраться в землянку». Барамир одобрительно кивнул. Враг давит по одному, но когда люди помогают один другому, отступает, скрежеща зубами. А внуки? Рисуют, справные охотники. Даже Таргитай. Тарас опустил голову, избегая смотреть волку в глаза. Тоже в лесу. Охотится? Ну, как умеет. Барамир едва не выругался, повернулся и ушел как можно быстрее. Лаз в землянку плотно притворил, чтобы не выпускать горячий воздух. Землянка Тараса, которую он расширил, отбив у медведя, самая крайняя. Дальше лес, где всегда сыро, мрачно. Земля вздрагивает, когда падают подгнившие великаны. Молодняк жадно теснится над покрытыми мхом исполинскими варежинами. Вместо неба там переплетенные ветви. Деревня стояла в излучине реки. В сухое время заяц перескакивает, не замочив лап. Но сейчас весна. Река бурлит, неся вешние воды. Деревья на глазах выпускают молодые веточки, тянутся через реку, угрожая перешагнуть поток и вернуть себе отвоеванные людьми клок земли. Барамир остановился. Вперил тяжелый взгляд в темную стену леса. Жить в лесу, видеть смерть на носу. Беры, барсы, рыси, а в эту весеннюю пору страшнее всех лось или тур. Еще в лесу много болот, где человека и зверя подстерегают холодные лапы упырей. Берегинь почти нет, те лишь на берегу, а у болот темная вода постепенно переходит в жидкую грязь, где роится всякая мерзость. Потом поверх грязи ложится толстая шкура зеленого мха, торчат кусты, иной раз 1-2 каргалистые березки. Ступишь без опаски, мох прорвется, как гнилая шкура, и ухнешь в темную холодную воду, где нет дна. Засосет до преисподней, где правит подземным миром лютый ящер. Из леса вышел и пошел через реку рослый и широкий в плечах человек. Он выглядел грозным и сильным. На плечах лежал, свесив ноги и рогатую голову, крупный олень. На коротком поясе охотника висели 2 кремниевых ножа, а в ременной петле хищно блестела тяжелая секира из гладкого отполированного гранита. Охотник был в душегреке из волчьей шкуры мехом наружу. Голые до плеч руки казались вырезанными из старого темного дуба. Он шагал широко, вспенивая воду высокими сапогами. Одной рукой придерживал оленя. За охотником по пятам брел светловолосый ясноглазый парнишка. У него были вскинутые брови, синие, как небо, глаза, лицо казалось удивленным.
Он не отрывал от губ сопилку, звонко дудел, часто перебирая пальцами. Едва не упал, смотрел не под ноги, а в широкую спину. Волф с тревогой окинул взглядом охотника. Лучший стрелок, знаток леса, умелец. Но в деревне знают, что недолго мраку жить среди людей. Мрак подошел, передернул плечами, поправил сползающего оленя. Он был тяжел, могуч в плечах, а волосатая грудь так широка, что на ней разлегся бы барс. Черные, как крыло ворона, волосы падали до плеч, глаза были темные, цвета ночи. Дальняя родня бездельнику Таргитаю, который играет на дуде. Но если Таргитай весь как очищенное яичко, то мрак словно спал в саже. Суровое лицо тоже будто из дуба вырезанное, рябое, будто злые птицы поклевали, заметный шрам на подбородке. Он сильно топнул ногами, стряхивая воду с сапог, кивнул Барамиру. За мраком двигалась тяжелая густая тень. Барамир давно заметил, что тень всегда ходит за мраком, какой бы день ни стоял, откуда бы свет ни падал. «Привет, служителю светлых богов!» – прогудел мрак густым темным голосом. «Лучшая часть оленя тебе, Барамир. Не мне, а богам», – поправил Волф сердито. «Мои зубы не для жесткого мяса. Собьешь молодого рябчика – занеси». «Тарх, ты не забыл, что завтра день посвящения в охотники?» Таргитай быстро-быстро закивал. Сопилку бережно прижимал к груди, глаза были преданные, чистые. Барамир зло сжал кулаки. Старший внук Тараса всегда смотрит преданно, но это самый ленивый из всего народа. Увиливает от работы по дому, не умеет охотиться, не ловит рыбу, не ставит силки на зверя и птиц. Когда посылали за хворостом, пропадал весь день, а приносил одну-две веточки. Учили портничать, но пугался пчел. Учили тесать дерево, все шло в крив и в кость. Не умеет выделывать шкуры, тесать камни, лепить горшки. Барамир сказал язвительно: «Оленя завалил ты, Таргитай? Мрак только помог нести?» Таргитай беспомощно оглянулся на огромного охотника. Мрак хмуро оскалил зубы. Свирепый и нелюдимый, он почему-то выделял Таргитая. Слушал его дуду и нехитрые песенки, заступался. Мрака боялись, никто не знал его полной мощи. В кулачных боях мрак участия не принимал, но с легкостью вдавил Бера, ломал хребет Туру. У него был самый мощный лук и самые длинные стрелы, больше похожие на дротики. «Завтра, чтоб с утра», — сказал Барамир. Он посмотрел на чистое личико Таргитая, что больше пристало девице, чем будущему охотнику. Повторил со злой усмешкой: «С первым щебетом птиц», и ушел, грозно стуча посохом. Таргитай со страхом смотрел в прямую спину волхва. Под медвежьей шкурой уверенно двигались тугие мышцы бывшего охотника, лучшего охотника племени. Для такого волхва всякий, кто не охотник, не человек вовсе. На другой день с утра готовили место для обрядового костра. Туман еще уползал за реку, цеплялся за кусты, а парни уже натаскали целую гору сухих валежин, хвороста, сучьев. На высоком месте, на берегу реки, по соседству с кладбищем, как и завещано испокон веков, уложили широкую тяжелую колоду. В середке чернела обугленная ямка. Туда вставили заостренный кол, привязали ремни, а двое дюжих мужиков с силой дергали, вздувая жилы. Кол вращался. Вокруг топтались мужики и бабы, ребятишки глазели. Мужики взмокли, сбросили волчевки. Наконец из колоды пошел жиденький дымок. Барамир ходил строгий, прикрикивал. Охотники по его указке выдирали из земли камни, пни, утаптывали. Следом носились девки, помахивая вениками. Норовили задеть парней. За Барамиром неотступно ходил Олег, младший Волф. В деревне знали, что Барамир часто гневается на Олега. Несколько раз бил посохом. Среди молодых парней Олег слыл хитроумным. Но когда попал к Барамиру в ученики, все пошло наперекосяк. Не мог запомнить простейших чар. Из леса приносил не те травы. Умничал, мол, любой огонь от богов. Так что от кремня рождается такой же священный, как и от ерзания деревом по дереву. По краям вытоптанной площадки свалили гору старого хлама.
Мусора, рассохшихся ведер, протертых кож, истоптанную обувь, сломанные остроги, треснутые кружки, ковши, ложки. Барамир огляделся, бросил Олегу: «Возьми 2 парней, притащите вон ту старую сушину. Огонь должен быть до неба. Понял?» «Понял, все понял», — ответил Олег поспешно. «А что понял?» — спросил Барамир подозрительно. «Зачем такой огонь?» «Ну, чтобы богам стало жарко». «Дурень!» — бросил Барамир в сердцах. «Чем больше земли осветится, тем больше и освятится. Свет свят, понял? Боги радуются, удачу пошлют. Иди, остолоп». Мужики и бабы, закрываясь руками от жара, подбегали к огню, швыряли хлам, очищая жилище от нечисти. За зиму накопилось подстилок из коры и трав. Берег приело, кишат гадкие белые черви. Вот-вот обернутся толстыми зелеными мухами, оводами, слепнями. Слава же, слава Агни! Все горит, уносится с дымом. Барамир с натугой взгромоздился на пень, властно захлопал в ладоши. «Добро, добро! Боги зрят благосклонно. Мир очищается от скверны. Светлым богам любо, темным богам горько. А теперь очистимся и мы сами». Олег по его знаку широко размахнулся, угодив локтем в лицо стоявшего сзади мужика. Швырнул в костер связку сухого хвороста. Парни, не дожидаясь, пока разгорится, начали сигать через огонь, по-заячьи поджимая ноги. Девки запоздали, пламя вздувало подолы, жгло ноги. Поднялся визг, вопли, посыпались шуточки, советы. Кто хитрил, прыгал сбоку, где огонь поменьше. Тех Барамир отправлял сквозь огонь снова. Пусть очищаются, выжигая из себя лесную сырь. Смех угоден богам. Смеются, значит сыты, довольны. Воздают хвалу. Потом парни начнут растаскивать девок по кустам, что уже отперились зелеными листочками. Тоже угодно богам. Самые угодные из всех зверей – люди. В сторонке от требища, почти у самой реки, ждали тесной стайкой парнишки. Их прогнали через костер первыми. Теперь они чесали обожженные места, перешептывались. Таргитай стыдливо держался позади. Он уже 6-й раз смотрит отсюда на пляски, на праздник огня. Есть парни, что стали охотниками на 12-ю весну, даже на 10-ю, а он встречает весну 19-й раз. Громобой, старший охотник, угрюмый и неповоротливый от избытка чудовищной силы, придирчиво осматривал молодняк, хмурился. Мельчают. Раньше на снегу спали, как тетерева, сырое мясо ели, лося хватали в буреломе, беров давили голыми руками, а теперь чистенькие, шкуры носят выделанные, норовят рыбу ловить, та сдачи не даст. Птиц заманивают в селки, ягоду малину ищут, ровно козы. Тьфу! Медленно подошел, кривясь от боли в пояснице, Барамир. Громобой кивнул, продолжая рассматривать парней. Волхвов не жаловал, но Барамир не родился волхвом. Громобой был мальчишкой, запомнил могучего охотника, что в грозу попал под упавшее дерево. Другого бы в лепешку, но Барамир дерево стряхнул, до ближайшей землянки дополз. Не помер, не дался подземным силам, хоть те забрали его звериную мощь. Стал младшим волхвом у мудрого деда Огневита, а когда тот ушел в Вирей, стал вместо него, охраняя деревню от темных сил врага. Дело знал, обычаи блюл, к тому же изо всех обрядов больше всего любил посвящение в охотники. Толкаясь, мешая друг другу, парни с натугой волокли на пригорок огромный круг, обвязанный пучками сухой травы, обмазанный дегтем. Олег поднес горящую головню. Сено вспыхнуло. Оранжевое пламя осторожно лизнуло подтеки дегтя. Радостно взревело, набирая силу. Полыхнуло черным дымом, затрещало. «Толкай!» – заорал кто-то. «Эй, поберегись!» Дорогу ясному солнцу. Пылающий круг покатился с берега. На камне подскочил, завихлял, но кто-то из смельчаков бросился на перерез. Толкнул, и круг помчался к воде, набирая скорость. Искры летели во все стороны. И даже Барамиру, который сам увязывал солому, показалось, что в самом деле солнце покатилось с небес в реку. Уже вся деревня собралась к освещенному месту.
Даже самые дряхлые и немощные выползли, доковыляли до капища. На краю утоптанной площадки уже высился новый столб с грубо вытесанным ликом Велеса, бога охотников. Его ставили каждую весну заново. Земля сырая, столб сгнивает через пару лет. Промедли чуть, ворона сядет на макушку, столб с грохотом падает. Однажды зашиб ребенка. В деревне поняли, Велес требует жертву. С той поры каждый год отдавали по младенцу. Потом с охоты пошло на лад, и Барамир рискнул вместо ребенка своей сестры, которому выпал жребий, сжечь убитого лося. Вся деревня следила с трепетом. Старики предрекали жестокие кары, но зверь шел на рогатины, рыба ловилась, и в деревне с облегчением перевели дух. Постепенно привыкли весной отдавать Велесу крупного зверя, первую рыбу после рекоплава и первое лукошко ягод. Парней, которым предстоял обряд, поставили под столбом Велеса. Двое охотников, помощники громобоя, оттеснили народ, прочертили круг, пригрозили, что ежели кто переступит, пусть пеняет на себя. Если Велес и промолчит, он уже не раз высказывал зряшную доброту, то громобой нечестивцу переломает кости. Охотники прикатили огромное сухое бревно, с почетом усадили 4 старцев. Барамир зорко оглядел притихших парней, его совсем не старческие глаза недобро блеснули. Даже Таргитай не проспал. Добро. Посмотрим, на что годны. В толпе, разорвав напряженное молчание, громко заплакал ребенок. Со всех сторон зашикали, глупую бабу вытолкали, велели убраться. Барамир рявкнул свирепо. «Кремень!» Из группы подростков, расталкивая друзей без нужды, выступил крепкий мальчишка. Он был в душегрейке из невыделанной медвежьей шкуры. Солнце блестело на крутых плечах, голые руки были в сизых шрамах. Он напряг плечи, гордо выпятил грудь. «Я готов, старший Волк». «Встань вправо», — велел Барамир потеплевшим голосом. «Деревня у нас большая, 6 жилищ, но всяк человек на виду. Все знают, что ты сам добыл этого медведя. Старики тебя первым нарекли для пресвящения». Кремень, едва удерживая расползающиеся губы, быстро перешел вправо от волхва. Барамир с удовлетворением проследил за уверенным шагом парня. Сказал громко: «Вышеслав!» «Я здесь, старший Волк!» – торопливо выкрикнул мальчишка, что стоял рядом с Таргитаем. Голос его от волнения сорвался на щенячий визг. Отпихнув Таргитая, хотя тот вовсе не загораживал дорогу, Вышеславка, Славка, а теперь уже Вышеслав, быстро шагнул к Барамиру. Старый Волк молвил медленно, косясь на застывшую в благоговейном молчании толпу родителей и соплеменников. «Силой уступаешь кремню, но вынослив. Умеешь выследить зверя, знаешь повадки. Рыбу бьешь острого и почище иного взрослого. Говорят, научился бортничать. Завтра, Вышеслав, начнется твое испытание». Вышеслав гордо отошел к кремню, стал рядом. В толпе счастливо всхлипнула женщина. За ее подол цеплялись дети, с завистью смотрели на старшего брата. Барамир повернулся к подпарубкам. «Горята, Третьяк, не устрой!» Парни выступили вперед, напыжились, раздвигая плечи, стараясь выглядеть могучими и злыми. Барамир сказал веско: «Вас троих назвал старший охотник. Встаньте справа». Таргитай обхватил себя руками за плечи, унимая дрожь. Парни уходили, группка редела. Постепенно ушли почти все, с ним остались только Назарка и Тилак. Оба намного моложе, зато умелые рыбаки. Про Тилака поговаривали, что умеет перекидываться волком. Враки, скорее всего. Но все равно Тилак не по годам дороден, силен, оправдывая имя. Еще в детстве его звали Телесиком, ибо тело было крупное, дородное. Сейчас у него пробиваются волосы на груди, хотя Тилаку всего 10 весен. Неразговорчив, в отличие от веселого Назарки, часто пропадает в лесу. Когда возвращается, пахнет потом и кровью. Барамир повернулся к оставшимся и проговорил медленно: «Назар, ты еще не вошел в возраст, но я видел, рыбу бьешь умело. Ты можешь встать вправо, если хочешь». «Конечно, хочу!» – воскликнул Назарка с негодованием. Его глаза загорелись. К отобранному он кинулся с такой прытью, что споткнулся и под гогот собравшихся растянулся во весь рост.
«Дурак», – подумал Таргитай, – «набитый дурень. Чем худо оставаться под парубком? У парубка обязанности, заботы. Парубок означает, что надо пароваться, брать пару, вить гнездо, кормить, охранять». Баромир глядел острыми, как у коршуна, глазами. Лицо его искривилось, будто понял мысли Таргитая. Пронзив его взглядом, он сказал Назарке: «Сейчас ты еще растешь. Хочешь – ловишь рыбу, хочешь – нет. А охотник ловить обязан. Подумай еще, у тебя 3 года в запасе». Назарка даже взвизгнул, руки прижал к груди. «Я всегда буду ловить рыбу. Я всегда буду охотиться. Разве есть еще что-то на белом свете лучше, чем быть охотником?» В толпе мать Назарки счастливо запричитала, закричала: «Кормилец!». За ее спиной мужик заулыбался, поддержал жену за плечи. Его звучно хлопали по спине, плечам, поздравляя с таким сыном. Баромир снова бросил острый взгляд на Таргитая. Сказал тяжело: «Добро, Назарка, из тебя получится охотник. Теперь ты, Тилак. Ты тоже молод не в меру, однако лес знаешь, как свою поляну. Ты приносил мне целебные травы, находил золотые волосы берегинь, сумел уйти от кикимор. Если хочешь, стань вправо. Обряд посвящения тяжел, но пройдешь, чую. Я даже чую сердцем, что ты можешь стать моим младшим волхвом». В толпе охнули, наступила мертвая тишина. Таргитай нашел взглядом Олега. Молодой волк стоял как столб, его лицо медленно заливала бледность. Баромир объявил во всеуслышание, что собирается взять вместо него другого ученика. Тилак, которого после посвящения будут звать полным именем Атила, оскалил зубы в недоброй усмешке. Олег, как волхв, ни бей, ни мей, ни кукареку. Громобой говорил, что он ни рыба, ни мясо, и в раки не годится. Заклятия не помнит, все делает не впопад, а далеко ли до беды, когда деревню окружает враг. Баромир перевел глаза с затихшего, как мышь Таргитая, на Тилака, ощутил холодок. В подпарубке стремительно просыпается мрачная, злая сила. Такой не станет ждать, когда старший волк уйдет в вири сам. «Теперь ты, Тарх», — сказал Баромир. Он взял себя в руки, голос подтвердил: «Охотники решили к посвящению тебя не допускать». В толпе взвился одинокий женский голос, но люди за чертой стояли молча, смотрели на Баромира. Задние вытягивали шеи, лезли на плечи переднего ряда. Громобой рыкнул, отгоняя смельчаков, что переступали черту. На дереве трещали ветки, где, как воронье, сидели мальчишки. «Деревня большая», — повторил Баромир, — «но все на виду. Мы говорили с охотниками, старыми людьми. Из тебя не выйдет охотник, не выйдет волхв. Ты не годишься в рыбари, бортники, горшечники. Ты не делаешь даже того, что умеют дети – собирать ягоды, орехи, хворост». В толпе послышались перешептывания. Безнадежно всхлипнула Росланиха, мать Таргитая, рано увядшая, заморенная трудом. Ее поддерживал Жараок, брат погибшего в лесу отца Таргитая. Старики наклонили головы. Тарас смотрел прямо перед собой, избегая отчаянного взгляда внука. Длинные серебряные волосы падали на плечи. Он опирался на толстую суковатую палку, поставив ее между ног. Руки Тараса были морщинистыми, широкими, с расплющенными пальцами, неровно сросшимися костями, сизыми шрамами, вздутыми венами. Руки бывалого охотника. Громобой сидел на краю бревна рядом со старцами. Нетерпеливо ерзал, морщился. Когда Баромир остановился, переводя дух, Громобой поднялся во весь громадный рост, похожий на столетний дуб, выросший на просторной поляне, сказал грубым, как неошкуренное дерево, голосом: «Позволь слово молвить, волхв. Ты такой добрый и мягкий, что прямо в соплях утопаешь. Смотри, подскользнешься. Деды-прадеды резали правду матку в глаза богам, а ты боишься сказать ее сосунку. Мы же еще на медне решили, что лодырей, согласно старому обычаю, изгоним, как делалось всегда. Лодырей только 2. Таргитай, сын Вервидуба, внук Тараса, и Олег, внук Дуболома». В толпе запричитала и осела на землю женщина. Во весь голос заголосила другая. На них цыкали, потом оттащили, чтобы не мешали. Баромир сказал неуверенно: «Таргитай безнадежен, а Олег еще чему-то может научиться.
Громобой расхохотался, сказав грубым, как медвежий рев, голосом: «Сам же берешь вместо него елока. Брось, мягким тебя делает старость. Чтобы в лесу выжить, надо работать, как муравьи. Все видят, что Олег недотепа, неудачник. Поумнее Тарха, кто спорит. Но ум занят чем угодно, только не делом. Мы решили? Решили. Так объяви общую волю». Барамир вздохнул, сказал потухшим голосом: «Невры светлого леса, объявляю волю богов, которые сотворили нас, дали законы и ведут через тьму. Этой весной, как всегда, мы перебрали молодняк. Боги благосклонны народу. 8 подпарубков переводим в парубки. Лишь 2 оказались никчемами. Вы знаете, как поступить». Он повернулся к старцам, что сидели рядом на бревне, как сизые голуби. Народ тихонько переговаривался. Вдали слышались вопли Росланики. Тарас покачивал головой, но молчал. Боги, охраняя народ, велели Маре и ее кровожадным дочкам забирать больных еще в младенчестве. Другие помирают в детстве. До парубочества дотягивают самые крепкие, выносливые. Однако здоровый люд тоже может сгинуть, если заведутся ленивые да робкие. Волей богов таких выбраковывали при посвящении в охотники. Таргитая кормили, одевали, берегли 19 весен, но, как видно теперь, с трудом добываемый корм ушел зазря. Закон строг: кто не работает, тот не ест. А Таргитай пытается остаться дитятей, хоть перерос отца, в плечах косая сажень. Пира бы заломал, если бы довелось схлестнуться. В полной тишине, когда даже мать Таргитая затаила дыхание, Громобой перекатился с пятки на носок и обратно, грянул устрашающе во весь голос, покраснев от натуги: «Гоем веселье в честь светлых богов, изгоем день на сборы». Барамиру передали бубен. Волков постучал пальцами. Туго натянутая кожа отозвалась глухим протяжным стоном. Народ зашевелился. Парни вытянулись в линию. Когда в ряд стали охотники, вокруг костра образовалась кола. Мужчины положили ладони соседям на плечи, переплетя руки. Громобой молодецки крякнул, вломился в ряд. Он высился почти на голову над соседями, а его огромные, как бревна, руки едва не пригнули их к земле. Барамир начал постукивать в бубен. Мужчины покачивались, притопывали, еще не двигаясь с места. Девки легонько повизгивали. Босые, в рубахах из тонкой кожи, но у каждой на голове венок из травы, а то и бересты, в косах плетеные шнуры с подвесками. Глаза дикие, шальные. После охотников придет их черед, а потом начнется то, о чем мечтали всю зиму. При одной мысли о пахучих травах и горячих жадных руках начинает кровь шуметь в висках. Бубен гремел громче, женщины били в ладони. В лесу даже у женщин ладони широкие, мозолистые, и хлопки похожи на удары секиры по дереву. Мужчины медленно двинулись вокруг столба Велеса. Шли по ходу солнца, как ходили испокон веков их пращуры. Барамир говаривал, что однажды, вот так двигаясь за солнцем, пращуры забрели в далекую жаркую Индию. Многие там остались, но другие через сотни лет вернулись. Оставшись один, Таргитай пятился, пока под ногами не захлюпала вода. Над головой злорадно закричала птица, с низких ветвей посыпалась труха. Он повернулся спиной к деревне. Деревья расступились, но еще долго слышал бубен, гром пляски. Земля вздрагивала, в нее одновременно били десятки ног. За Таргитаем зашлепали босые ноги. Догнал Олег, бледный, худой, с вытаращенными глазами. Он сутулился, острые ключицы выпирали, грозя прорвать тонкую кожу. Одежда висела, как на пугале. «Тарх», — сказал он со страхом, — «что теперь делать? Меня тоже. Тебя хоть задело, а меня за что? Я старался, трудился, пусть не впопад, но старался». Крупные капли пота усеивали лицо. На носу висела капля. Глаза блестели. На худой жилистой шее нелепо болтался мешочек с засушенными жабьими лапками. «Не знаю», — ответил Таргитай хрипло. В животе было тяжело и холодно, словно проглотил огромную мороженую рыбу. Он сел, прислонившись к могучему дубу. Над головой пробежала, цокая крохотными коготками, шустрая белка. Из-за реки доносился шум, ликующие крики. Олег переступил с ноги на ногу. Торопливо сел. Длинный балахон укрыл его ноги.
Молодой волк стал еще больше похож на молодую девку. «Неужели изгонят?» – переспросил он. «Были гоями, стали изгоями. Да лучше сразу головой в болото. В лесу не выжить». «Изгонят», — повторил Таргитай глухим голосом. «Почему? Почему? А ты видел их глаза? Ликуют. Оказывается, нас ненавидят». «Скорее завидуют», — ответил Олег поникшим голосом. Лес обступал их со всех сторон. Оставался лишь узкий просвет, где журчала вода, прыгая по камням. Издали доносились крики. От земли, скрытой толстой шкурой мха, тянуло сыростью, могилой. Мох вспучивался, кое-где лопался под напором белесых, как руки упырей подземных корней. Те высовывались, освобожденно шевелились, пытаясь схватить неосторожного человека или зверя. Пахло гнилью. Олег нервно оглядывался. В деревне ничто не скроешь, особенно трусость. Ни одна девка, даже рябая Дашка, не решалась выйти за Олега. Он был на 3 года старше Таргитая, но ни разу не подрался. Бледнел, завидев кровь. Когда однажды при нем резали козу, сомлел под насмешки парней и девок. «Как пойдем в этот лес?» – спросил Олег. Он трясся всем телом. «Кто сказал, что пойдем вместе?» – ответил Таргитай. «Я с тобой рядом не сяду.